Бал в Академии драконов, вольна ветер. История о любви. Бал в магической академии соединяет сердца. Я угодила сюда случайно, да еще в наряде избранницы дракона. Скандал. Но это маскарад, и каких только образов здесь нет. Маски скрывают лица, и трудно понять, кто друг, а кто готовит пакость. Мне бы разобраться, как вернуться домой, но постоянно умудряюсь кому-нибудь помогать. Ведь влюбленные должны быть вместе. Легкая сказочная история, шикарные мужчины, драконы, бал, веселье, авантюры, героиня помогает влюбленным, непременно все будет хорошо. Заходите на сайт audiofy.ru, кидайте любой текст в форму и через несколько минут получайте аудиокнигу этим голосом или любым другим с помощью искусственного интеллекта.